Всем привет! С вами Регина Кутинская. Сегодня я поделюсь рецептом домашней выпечки. Это будут ржаные лепешки на закваске. Готовить их мы будем в духовке. Выпечка получится без дрожжей. Мой ПП-рецепт обладает массой преимуществ. Во-первых, что касается муки. Мы будем выпекать лепешки из ржаной муки. Только из нее. Причем будем использовать цельнозерновую муку. Самую полезную. Во-вторых, этот рецепт домашнего хлеба достаточно простой, если у вас уже есть готовая ржаная закваска. И даже если она совсем молоденькая, то она тоже хорошо справится с поставленной задачей. Тесто поднимется как надо. И в-третьих, здесь нет длительных замесов, да и тесто поднимается достаточно быстро. Много времени тратить на готовку не придется. Ставьте лайк и переходим к рецепту. Для того, чтобы приготовить ржаные лепешки без дрожжей, мы возьмем следующие ингредиенты. Ржаная закваска 80 грамм. Рецепт смотрите в подсказках. Ржаная цельнозерновая мука 300 грамм. Питьевая вода 180 мл. Соль 1 чайная ложка. Мед 60 грамм. Первое, что нужно сделать, когда мы собираемся готовить что-то на основе закваски, привести ее в активное состояние. Для этого ее нужно немного отогреть и подкормить. Как правильно это сделать, смотрите в отдельном видео. Ссылка в подсказках. Далее готовим опару. Для этого смешиваем в глубокой миске всю закваску, 100 мл воды и 100 грамм муки. Перемешиваем до однородного состояния. Затем опару лучше накрыть пищевой пленкой, чтобы она не заветрилась. Но стоит оставить доступ воздуха. В таком виде убираем опару в темное место, либо накрываем полотенцем, чтобы не попадал свет. Оставляем на 8 часов при комнатной температуре примерно 22-25 градусов по Цельсию. Спустя 8 часов видно, что опара увеличилась в объеме, стала пористой. Запах у нее приятный, с легкой кислинкой. Перемешиваем. Добавляем оставшуюся воду, соль, мед. Далее будет удобнее сначала немного размешать эту массу. Теперь добавляем оставшуюся муку и вымешиваем ложкой или руками 10 минут. Противень для выпекания в духовке лучше смазать маслом. Я использую топленое, его рецепт можно найти в подсказках. Если не хочется или нет возможности использовать масло, можно слегка присыпать противень мукой. Делим тесто на 3 равные части, из каждой скатываем шар влажными руками. Кладем на противень и немного расплющиваем. Далее можно сделать сверху каждой лепешки рисунок любым удобным способом. Высота лепешек получается примерно 1,5 см. Далее накрываем их пищевой пленкой. Убираем в темное место, например, в выключенную духовку, или накрываем полотенцем. Оставляем на 3-4 часа. Температура в помещении должна быть в районе 22-25 градусов по Цельсию. Спустя указанное время видно, что лепешки немного поднялись, стали больше по диаметру. Прибавили примерно половину своего объема. Можно снять пищевую пленку. Разогреваем духовку до 220 градусов по Цельсию. Ставим противень с лепешками на средний уровень. Выбираем режим «Нагрев снизу» плюс работа вентилятора. Если такого режима нет, то ставим классический нагрев сверху и снизу. Первые 10 минут выпекаем при температуре 220 градусов, далее 20 минут при температуре 190 градусов по Цельсию. По готовности оставляем лепешки из ржаной муки в духовке на 15-20 минут. Чтобы корочки были помягче, можно сбрызнуть их водой. Или по желанию оставить с хрустящими корочками. Наша бездрожжевая выпечка готова. Лепешки можно подавать на стол. Если они не будут съедены сразу, то выпечку лучше завернуть в полотенце до полного остывания. А затем можно переложить в пластиковый пакет. Обязательно попробуйте этот рецепт, и вы убедитесь, что готовить натуральный хлеб в домашних условиях совсем не сложно. У ржаных лепешек очень насыщенный и приятный вкус. Такой хлеб в магазине не купить. Подавайте ржаные лепешки к любимым блюдам. Мне, например, очень нравится сочетание с тыквенным крем-супом. Его рецепт можно посмотреть в подсказках. А также я часто подаю домашний хлеб со свежими или теплыми салатами. К примеру, мы любим есть ржаные лепешки с очень вкусным салатиком из вареной свеклы и моркови. Его рецепт появится в одном из следующих видео. Ссылка будет доступна в подсказках после публикации.
Друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Также подписывайтесь на наш телеграм-канал с новостями и полезной информацией. Ссылка в описании. До встречи и доброго вам здравия!